Как дела у вас, сосед? Поздравлять вас? Или нет? Дочь и двое? Трое сыновей! С добрым утром, воробей! От души поздравить рад с появлением скворчат! Родился еще, сынок. Что за радостный денек? Дорогая, счастлив я, что растет моя семья. Чего распелся ты так рано над крыльцом? Теперь мне впору петь. Я нынче стал отцом. Вот невидаль какая! Нашел же, чем хвалиться. По мне так лучше быть свободной, вольной птицей. А где несешься ты? В любом чужом гнезде. А где твои птенцы? Не знаю где. Везде. Да кто ж выводит их? Другие их выводят. Я не из тех, кто в этом смысл находит. Семья мне не нужна. Я жить одна хочу. Куда задумаю, туда и полечу. Где захочу, там прокукую. Вот, скворушка, тебе бы жизнь такую. Ку-ку! Ку-ку! Нет, милая, пример моих отцов подсказывает мне весной воспитывать птенцов. Thank you.
стряслась беда. Ку-ку, на помощь все сюда! Кому, кукушка, ты нужна, коль весь свой век жила одна? Попала ты в беду большую, сейчас тебе я прокукую. Вы научились ноты брать, теперь поучимся летать. Во всем с начала до конца вам нужно брать пример с отца. Смотрите, как родитель ваш покажет высший пилотаж. Мои птенцы, нет повода для спора. И в горе, и в беде семья для всех опора.